В стороне далекой от родного края снится мне приволье тихих деревень. В поле при дороге белая береза, осень до пашни и апрельский день. Ласково синеет утреннее небо, легкой белой зыбью облака плывут. Важно, грач гуляет за сохой на пашне, пар блестит над пашней, а кругом поют жаворонки в ясной вышине воздушной, и на землю с неба звонко трель льют. В стороне далекой от родного края девушка-невестой снится мне весна. Очи голубые, личико худое, стройный стан высокий, русая коса. Весело ей в поле теплым ясным утром, мил ей край родимый, степь и тишина. Мил ей бедный север, мирный труд крестьянский. И с приветом смотрит на поля она, на устах улыбка, а в очах раздумье. Юности и счастья, первая весна.